Короче говоря, я решил сходить на море. Ага, дома сидите, задницы пригрели, а я на море сходил. На улице была плохая погода, но я не мог себе найти место. Очень сильно хотелось выйти к морю, сделать пару фотографий. И тут я все-таки... Подумал и решился. Я включил чайник, взял термос, сделал себе напиток. Там сильно заметает снежок такой, поэтому беру с собой термос горячего напитка. И посмотрим, что у меня из этого получится. Короче, пришел я на пляж. На пляже был я один, больше никого не было. Я вдалеке сразу увидел уток. Думаю, здорово. Пофоткаю уток. Начал фотографировать, сделал пару снимков селфи. Фотки получались неплохие. Но я на пляже был все же один. Сделав пару удачных снимков, я подумал, что надо идти уже домой. Оглядываюсь и замечаю, оказывается, я не один. Пришел парень с девушкой пофотографироваться. Мне стало немного веселее, значит, я не один такой. Я предложил им сделать пару снимков со своего фотоаппарата. Завязалась беседа, начали шутить. Смотрите, что дальше получилось. Греби. Обязательно. Если я только делаю ради того, что ты видео скинешь. Хорошо, давай тогда. Четко. Нам не снится дома, да? Давай, готов! Вперед! Супер! Дома не сидите! Прикольно. Классно. Что надо человеку для счастья, да? Ну да. Просто немного снега и все. Ага, дома сидим.